Uh, еще год назад был подписан договор кредита, договор гранта для банка ЮБР и фонда приходчик. Но, к сожалению, на тот момент не было порядка залучения, порядка получения залучения инвестиций на постановок эту постанову мы ждали 6 месяцев. Она вышла в августе месяце, после чего пришлось пройти согласование 8 департаментов Минфина, согласование Минэкономики, распоряжение Кабинета министров, выйти на сессию и только после этого получить разрешение городского депутатского корпуса на подписание договора, грандового договора. Не грандового, а договора гарантии. Вот, соответственно, вот этот, уже финал всех этих перипетий это подписание договора гарантии с банком Евроды, который подписывает мэр города и представитель банка. После чего... Мы регистрируем эти договорные обязательства в Национальном банке и начинаем получать деньги от тендер. Сколько еще надо дать денег? Я думаю, за месяц мы пройдем Национальный банк. Для того, чтобы грандовый договор или грандовые деньги были не налогооблагаемы, потому что достаточно большие деньги, 5 миллионов евро, мы должны их зарегистрировать в Министерстве экономики, для того, чтобы они считались как экономические инвестиции и не подлежали налогу на прибыль. Договор гарантии, что у нас есть гарантия тут. Гран да, грандовый договор. Грандовый договор, но все равно ейки -э -э забуяв. Гар гарантии муниципальной власти. То есть, не зря то, что мы обязуемся э компенсировать любые затраты городскому бюджету при возникновении финансовых обязательств, город выступает тут гарантом погашение кредита, гаранта выполнения финансовых обязательств и гарантом того, что деньги будут не украдены, не, не выведены, на а именно четко реализованы согласно плана финансовых обязательств и в капитале города же тоже. А застав тут нема. не мая? Ни застав, ни ипотеки, ничего. Хорошо, и напомните еще раз, о каких деньгах идет речь и на что 10, 10 миллионов евро грант. Фу, грант, кредит, 5 миллионов евро грант. Кредитные средства идут на Модернизацию сетей на установку кондиционных установок, на выведение трех котельных статусов, соответственно 27 котлов Невисту старых из эксплуатации и на установку 74 ИТП. Грандовые деньги идут на альтернативу, альтернативу частично на ИТП, на альтернативные котлы на 8 мегаватт и частично на на 2500, соток, по-моему, теплоэнергетики Житомирской, да, в Нет, мы, мы, да, порядка 25% модернизуем теплоэнергетики в городе Житомир. Главное, что мы комплексно и кардинально внесем изменения в качество сети в городе И плюс уже минимум, получается, 74 дома получат кардинально новое тепло. То есть через ЭТП, через подачу горячей воды, автоматически регулируем теплоподачу. Сколько лет пройдет? Реализация кредита ИБР 3 года. И еще один принципиальный момент, то, о чем мы говорили с вами вчера, что за этот период, 10 лет, по-моему, говорили, что предприятие не может иметь, менять статус. Предприятие первое, не может быть менять статус раз, то есть оно будет оставаться в собственности городской громады. Второе, оно не имеет права не передаваться в конце, не менять по-моему собственности, форму и не отчуждать свое имущество. То есть оно полностью будет защищено уже не украинским законодательством, а европейским законодательством, вот любых посягательств и фактически оно полностью полностью будет защищено для, как сказать, громады места. Несколько лет? Десять лет. Хорошо, и последний, вот сейчас, сейчас, сейчас. Что?